Друзья, всех приветствую. У нас сегодня шикарный дом с ремонтом на 500-ках, 120 квадратов. Двор весь в плиточке. Вон там сзади меня зона барбекю. Небо шикардяво сегодня, смотрите. Парковка под 2 автомобиля, евроштакетник, автоматические ворота. И входим в дом. В доме 3 спальни. Все в теплых тонах. Это у нас первая спальня. Вторая. Шикарный санузел. Бойлерная, как вы любите. Третья спальня. И кухня-гостиная с выходом на террасу. Вы посмотрите, какая красота. Кого заинтересовал данный дом, звоните, пишите. С вами был Константин Анохин. До скорой встречи. Пока-пока.